представитель самостийной Украины. Здоровеньки были, шановные москали. На связку Киев, мать городов ваших. Украинские ученые подняли архивы и выяснили, что такая премия, как ваша серебряная калоша, уже была в Украине при Богдане Хмельницком. Правда, эта премия была за те, кто больше жидов побьет. Но это же дело доброе. Так что мы везде первые. И нашей премии оранжевого сала уже 300 лет. Из ваших москальских исполнителей я больше всех кахаю группу Чайф. Тому, что они испевают песню оранжевого настроения. Только я бы изменил строчку бутылка кефира полбатона на бутылка горилки жматок сала. И краше, и вкуснейше. А теперь мы хотим вам сказать, как старший брат Малошу. Если вы хотите, чтобы мы и дальше куповали ваш газ и нефть по дешевке, то не присылайте нам больше на наш украинский конкурс Евробачения никаких подольских. Во-первых, мы со своими донецкими еще не разобрались. Шутка. А во-вторых, хоть мы и любим смотреть, как вы обделываетесь, но даже нам было стыдно. И последнее.